После взрыва Чернобыльского реактора произошло нечто жуткое. Огромный лес рядом со станцией буквально изменил цвет за считанные часы. Деревья сначала потемнели, а потом стали ярко-рыжими, словно выжженными изнутри. Радиация была настолько мощной, что сосны погибали почти мгновенно. Позже это место назвали Рыжим лесом, одним из самых радиоактивных участков на планете. Людей туда почти не пускали, технику хоронили прямо в земле, а сам лес частично снесли бульдозерами. Но даже спустя десятилетия Рыжий лес остается одним из самых опасных и загадочных мест Чернобыля.